Очень часто я вижу людей в зале, которые там друг друга да, она под фанеру, да фанера, это фанера. Когда я пою и тут же разговариваю, многим действительно может казаться, что это фанера. Почему я вас не слышу? Жуков, Сережа и еже с ними, Бифанки Продакшн, запрещали мне петь вживую. Сережа правильно, гениальную вещь сказал. Ты должна сначала научиться петь в свою же фанеру, открывать рот, потому что если это съемки, такое было очень много, где запрещено абсолютно всем на тот момент было петь вживую. И он меня этим убедил, мне пришлось открывать рот.